Храп или пробуждение во время сна могут быть симптомами опасной онкологической болезни. Однако, по большей части только для женщин. К таким выводам пришли ученые из университета Аристотеля в Салониках. Отмечается, что в рамках исследования участвовали 19 тысяч людей, которые предоставили данные о весе, возрасте, плохих привычках, а также частоту храпа во время сна. Оказалось, что частичное или полное закрытие дыхательных путей, которое и вызывает храп, наблюдалось во время сна чаще у людей с синдромом обструктивного апноэ сна, сокращенно СААС, болезнью остановок дыхания во время сна. Интересно, что соответствующие зависимости прослеживаются среди представителей обоих полов, однако у женщин встречаются чаще. По предварительным данным, СААС может повлечь за собой развитие рака, однако, детальных исследованиях о зависимости между этими заболеваниями пока проведено не было. Среди симптомов болезни остановок дыхания во сне также указывают утренние головные боли, депрессию, усталость, бессонницу. Медики рекомендуют людям с СААС проходить терапию и придерживаться здорового образа жизни. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и делитесь с друзьями. Всего доброго!